Добрый день, дорогие подписчики и гости канала Кулинария Моя Все. Сегодня я хочу рассказать вам о капусте. Капуста, кладезь витамин, салаты разнообразные с ней. Но я вам хочу рассказать как о лекарственном средстве. Болят у вас ножки, болит голова. Пожалуйста, капуста должна всегда быть в доме. Болят ножки, отрезали листочек, сняли его аккуратненько. Помяли хорошенько. Можно вот эту твердую часть убрать. Вот так вот. Помяли его немножко, чтобы он такой мягенький был. Ничего страшного, если поломался где-то. Чуть-чуть водочки капнули. И на платочек, например, положили. И заматываете суставы, коленки, нижние части. И ходите. Если на работу не надо, можно целый день, периодически через 2-3 часа менять. На работу идете, значит, на ночь сделайте такую процедуру. Голова болит. Тоже взяли капустный лист, приложили, особенно к височкам должно быть. Если маленькая капусточка, значит, одевайте 2, чтобы она захватывала затылок, височные части и макушечку. Приметайте платочком и меняйте через полчаса, через час, чтобы пока появится испарина. Это хорошо при головных болях, при температуре. Капуста тоже очень нам помогает. Но это если когда нет температуры, только кашель. Срезаем, опять же, твердую часть обязательно. Даже можно отбить немножко молоточком, чтобы было все мягенько, особенно когда деткам делаете. Смазываем медом. Аллергия на мед? Пожалуйста, можете не делать. Развернули хорошенько его так вот и прикладывайте к груди в области легких. И меняйте. Иногда можно, через 2-3 часа менять, конечно. Кашель утихает очень быстро. Лечится. Еще. Грудь. Часто у кормящих мам или когда бросают кормить, образуется затвердение. Капуста. Берем листочек капусты, берем такой же листочек, обволакиваем грудь в области, где у нас уплотнение, под бюстгальтер и меняйте через 2-3 часа. Кормящим мамам покормили ребеночка, положили капусточку, почувствуйте облегчение сразу. Когда бросаете кормить, тоже молоко хорошо уходит и затвердений никаких нет на груди. Часто бывает уплотнение после уколов на ягодицах. Тоже берем капустный листок, даже на йодную сетку, капусточку, смочили водочкой или уксусом, или медом и прикладываете, пока не рассосется. Вот такие советы я знала все время ими пользовалась, советовала дочке, она ими пользуется. Если вам поможет, я буду очень рада. Помогло мне, моим близким, знакомым, всем моим родным, невесткам, дочке. Пользуйтесь, не болейте. Главного, хорошего вам здоровья.